Я рад быть дома. Слава Богу. Я же дома, значит, всегда переживаю, сам не знаю. Вот. Но, может быть, переживаю, потому что понимаю ответственность, которую возлагает на нас Бог, проповедников, делиться словом, и ты понимаешь, что за каждое слово... Ты не просто говоришь, что а будешь нести отчет и отвечать перед Богом. Может, из-за этого. А может, вижу много знакомых лиц, вот и переживаю. Вот, но я рад быть вместе с вами, друзья, поклоняться, славить Бога. Хорошо, прославляйте Господа. Я помню, 17 лет назад сидел там в казарах, и я понял сегодня, что мы их репетировали. А вот, так вас вот Богу, вас Воспевали, прославляли Бога. Знаете, у нас недавно был а, в церкви в Полтаве пост, длительный пост. Мы молились, естественно, за а, Украину, чтобы пришел мир. Естественно, свои какие-то нужды, переживания а, у людей. И, и мы получили такое слово для церкви. Оно было просто несколько фраз. Умножьте вашу хвалу умножьте вашу хвалу. Как-то сначала оно так пошло, знаете, и мы прежде нежели начинать молиться за нужды. Каждый вечер у нас было, кроме субботы и воскресенья, ну, служение, само собой, молитва с понедельника по пятницу. И прежде нежели молиться за какие-то нужды, мы славили Бога, мы благодарили, мы вызывали людей, чтобы свидетельство. И люди уже под конец поста, знаете, начали, очень много было свидетельств. Когда люди прославляли Бога в своих знаете, проблемах, ситуациях, сложностях, трудностях, Бог начал отвечать на молитву. Бог начал отвечать на молитву. Я не знаю, но кому-то нужно это слово сегодня. Может и в какой-то ситуации, сложности, трудности, переживания. Я уверен, что у, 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 знаете, я всегда люблю повторять, что у того человека нет проблем, яков уже вынесли в ногами, чья-то. Вот. Нема резных. У него нема. Уроды черьи. А у него нема. Знаете, а пока мы здесь на земле, у нас у всех есть что. У нас есть переживания, какие-то сложности, проблемы, трудности. Но среди этого всего, мы как-то исследовали вот Давид, почему, я думаю, Давид был мужем по сердцу Божьему. Знаете, как-то меня это зацепило очень серьезно. Бог говорит о Давиде, это был муж по сердцу Божьему. Я думаю, что же, что же особенного было в Давиде? Почему Бог назвал его мужем по сердцу своему? Если исследовать Писание, знаете, я смотрю, что Иисус Христос самое больше цитировал место священного Писания, это с книги Псалма. А Давиде самое больше сносок в Писании, это о Давиде. Если мы говорим о вере, знаете, Посвящено Аврааму, нам сразу Авраам вспоминается, правда? Которому посвящено, ну может, 10-11 глав. Когда мы говорим о законе жизни Моисея, тоже 10-11 глав. Когда мы вспоминаем чудеса, кто вам сразу вспоминает? Илья, наверное, и Елисей, правда? Тоже немного удивлено для него глав в Библии. Но это все были мужья Божьи. А давите же, друзья мои, очень много сносов. Очень много стихов, почти а, первая, вторая книга, царств. уделены Давиду Цаню. Знаете, я пришел к такому заключению, говорил это в нашей церкви, делился, что Давид, он был одинаковым. И в хорошие времена, вы помните, когда переносили ковчег Божий, когда Давид решил перенести ковчег Божий, я себе представляю картину, написано, Давид делал шесть шагов и приносили жертву. И славили Бога, и приносили жертвы, сделали следующих шагов. Вы читайте книгу Опять же, опять славить Бога, следующих шагов. И там пока не принесли этот ковчег. самые, скажем так, лучшие времена его жизни. Но и самые трудные, когда сожгли дела, когда забрали в плен жен, детей, друзей его, когда народ хотел побить камнями, он написано, знаете, что сделал. Давид поклонился и укрепился надеждой на Господа. Давид был одинаковым. Давид славен и поклонялся Богу и в трудные времена, и в хорошие времена своей жизни. Поэтому, молодежь, поэтому братья и сестры, прославляйте Бога. Умножь свою славу. Умножь свою славу. То есть Бога прославь, прослав, прослав Бога. Своих каких-то сложностях и переживаний. Знаете, год я, я сидел и вспоминал Год назад приблизительно эти события, знаете, майдан и, и все остальное, то, что начало происходить в стране, и я как-то проходил эти моменты и понимал, насколько важно быть послушным Богу, насколько важно быть послушным Богу, и естественно, мы уже вот в Полтаве около в апреле будет пять лет, как мы там живем, трудимся, и есть возможность уехать назад. Есть возможности, когда это началось все, и в Полтаве были баррикады, и народ собирался. И знаете, вот честно скажу, я есть, пришел страх. Пришел страх, когда с Миргорода там летали самолеты. Пришел ты, ну честно сказать, Долинка трусы. Не, ну, не переживал еще такого я в жизни переживания. Да? И, и родители звонят, Сергей Приезжай, забирай детей. Что в этом робота вообще? Зачем это все? Вот, ну, вы знаете, и, и мы метались в стороны, молились. Только покой был, когда приходили в церковь. В церковь начинали славить Бога. Начинали молиться. Приходит мир, приходит покой. Придем домой, опять какое-то переживание. И э, мы взяли билеты. Взяли билеты. Улететь в Сакраменто обратно. Думаем, хоть на какое-то время улетим. Вот, Хай все пройдет. А то не вернемся. Вот, но только как мы взяли билеты, знаете, Дух Святой внутри проговорил, что э, что-то вы не то делаете. Что-то вы не туда свои стопы направили. Знаете, и мне, и Наташеву, и жене точно то же самое чувствование и, и голос Духа Святого внутри. Когда мы молимся, Дух Святой говорит, не то, чтобы что-то вы делали. Мы в тот же день, это вчера взяли, сегодня мы отменяем билеты, мы остаемся на месте, и потом мы начали понимать, что Бог, знаете, Он начинает благословлять, когда мы послушны Ему. Когда... И это не потому, что мы такие хорошие, или как Андрей сегодня проповедовал, не потому, что мы достойны, но а потому, что Он достоин. Агнец Божий достоин. Он достоин всей славы и хвалы. Знаете, летом приехали к нам переселенцы домой, где мы живем, пять семей из севера Донецка. Жили у нас полтора месяца, у нас дома. Были половину из них неверующие. Знаете, Бог начал совершать свою работу. Пять из них, четверо из них покаялись. Один, один, который не мог а, его, в детстве его маму, когда он был маленьким, его маму убили. И он это все увидел своим отцом, ему было пять лет. Он не мог, убийцу этого поймали еще при Советском Союзе, казнили, смертно казнь еще тогда было, но он носил внутри, из-за этого все болезни были внутри. Он не мог простить этого человека, хотя уже не было в живых ему. И Бог он настолько коснулся его сердца, он принял Христа, он покаялся, он смог отпустить этого человека, знаете, рыдал там у нас, как маленький ребенок. И, и Бог совершил такое чудо. Другой человек тоже, он покаялся, когда уже украинцы освободили украинскую армию севера Донецка, не вернулись обратно, пошел в церковь, покаялся, пошел на курсы, принял водное крещение. Одна пара, которые жили вместе без гражданском браке, которые, они расписались, начали ходить в церковь. Еще одна женщина, которая страдает, страдала депрессией. Ну и сейчас не так и просто, но мы молимся за нее. Знаете, оставила таблетки, антидепрессанты. Какие-то Бог, я думаю, Господь, так вот почему. Бог начал совершать чудеса. В августе месяце нам предложили купить здание для церкви. И, знаете, логика, она всегда говорит, ну, не всегда, но очень часто идет против веры. Почему вот важно, как евреям написано, что без веры угодить Богу невозможно, правда? Ибо надо на чтобы приходящий к Богу веровал, что он есть и ищущим его воздает. Предложили купить здание, знаете, очень дорого для нас, особенно для, для Сегодняшняя ситуация очень дорого это здание было. И мы молились и просили, мы взяли пост, молитву Господь. А нужно же, нужно взять вот август, когда как раз все события разворачиваются вроде бы не в позитивную сторону в нашей стране. Логика говорит, Сергей, какое здание? Полтава не так же и далеко от Донецка и Луганска. Какое здание? Зачем вам здание? Для чего оно нужно? Слушай, работы нет, экономика падает. День и день. но вот Бог, Он читал. Не потому, что я еще раз повторяю, мы достойны, но Он достоин славы. Он достоин славы. Вы знаете, мы в сентябре месяце мы взяли это здание, готовое здание, немножко ремонт доделали, и в январе сделали открытие без единого долга, без полностью выплаченного здания. Там сейчас принимали недавно переселенцев, беженцев из Луганской, Донецкой области, раздаем продукты и так дальше. Я возвращаюсь обратно, знаете, и думаю, а что если бы мы уехали? Не было бы этих спасенных людей, не было бы церкви, не было много чего. Я верю, что как говорит, Бог приготовит для нас еще больше. Только вот очень важно, друзья мои, иметь послушание Бога. Я знаю, что Бог говорит, возможно, я, я вообще думал на другую тему говорить сегодня. Вот но Бог почему-то повел, повел именно сейчас в эти, вот, этими свидетельствами поделиться. Потому что я знаю, что Бог говорит тебе в твою жизнь. Возможно, ты стоишь на распутье, на раздорожье. Принимать правильное решение или не принимать, и Бог говорит тебе, будь послушан, будь послушан моему слову. Я тебя благословлю, я тебя проведу, я тебя выведу, только будь послушан мне. И умножь свою хвалу, умножь свою хвалу для меня, потому что Он достоин, друзья мои. Наш Господь достоин славы. Дайте мы склонимся перед Богом, прославим Его, поклонимся Его И еще раз в молитве перед Богом. И вот мне хочется, знаете, еще одно местописание, вспомнил я, которое записано в книге, в книге Пророка Захарии. Книга Пророка Захарии. Сейчас я найду. Это приходит пророк Захария к Зарававину, то есть Бог говорит, пойди к Зарававину и скажи. Ангел явился, Захарии. 6 стих, тогда отвечал он и сказал мне так. Это слово Господа к Зарававину, выражающее не воинством и не силой, но духом моим, говорит Господь Саваоф. Кто ты, великая гора перед Зарававином? Ты равнина. И вынесет он краеугольный камень при восклицание, благодать, благодать на нем. И было ко мне слово Господне, руки заровавили, положили основание дому сему, его руки окончат его, и узнает, что Господь Завов послал меня к вам. Ибо кто может считать день сей маловажным, когда радостно смотрят на строительный отвес в руках Зарававеля эти а семь? Это очень Господа, который объемлет взором всю землю. Вы знаете, иногда бывают моменты в жизни, когда Бог говорит в твое сердце, в твой дух слова, слово, слово Рема, как говорят, да? Конкретно ты вроде бы это место Писания читаешь, и оно тебе ничего не говорит. И однажды в какой-то момент ты открываешь Библию, и ты понимаешь, что Дух Святой конкретно говорит в твою жизнь, в твою ситуацию. И я хочу сказать, друзья мои, когда-то это откровение Бог мне дал, где-то 7-8 лет назад когда у меня было множество долгов, я жил в Сакраменто. Я не знал, как справиться. Я не знал, к кому обратиться. Я не знал, знаете, кому идти. И Бог дал мне это слово. Когда я молился утром, кто ты, великая гора перед Зараварем? Ты равнина. И вынесет он прямоугольный камень, при шумных восклицаниях благодать, благодать на нем. Послушайте, если вернуться в книгу Езды, Книгу по-моему, восьмая глава, где идет история о Зарвавеле. Он начинал отстраивать храм, он построил фундамент уже. И, и, и стройка в один момент прекратилась. Прекратилась, потому что там пришли смущающиеся, принесли заявки от а царя, сказали прекратить стройку, пришли враги, свои там, самаряне, они возмущались, восставали. И если проследить, там конкретно написано, что стройка остановилась на 16 лет. На 16 лет, пока не пришел пророк Захария и говорит Зарававелю, что возьми краеугольный камень, поставь его и восклицай благодать, благодать на нем. Я думаю, кто же такой краеугольный камень? Христос. Христос краеугольный камень. А что такое краеугольный камень? А это последний, знаете, камень, который как бывает при, при открытии какого-то здания, там молитвенный дом, освещает, ну такого верующий не роблет, но вот где-то на стройке какое-то здание и последний как завершение строительства уже показывает последний кирпич или последний камень. И вот зарывали, я, я представляю себе зарывали. Пророк Захария говорит: возьми краеугольный камень, приди и восклицай: благодать, благодать на нем. На этом фундаменте, на этом намере. Я думаю, Захарий, он, он пришел и, наверное, поглядывался, думая на меня бачит или не бачит вообще. Один фундамент стоит, никаких стен. И что-то восклицать, да. что-то делать. Говорит, благодать. А пророк говорит, возможно, я уже добавляю. Я не сказал тебе сказать благодать. Я сказал тебе восклицать. Благодать, благодать. Знаете, и зарывали в закончик в строительство храма. Потому что это сказал Бог. И, знаете, я принял это слово для себя. И я просыпался утром. И я сказал, Господь, благодарю Тебя за это слово, которое Ты мне дал. И я себе представил дару моих долгов, моих проблем, сложностей, трудностей. И я, и я говорю, Господь, я благодарю Тебя за это слово, что это гора, это уже равнина. И я призываю Твою благодать. Я призываю Твою благодать. А что такое благодать? Это незаслуженная милость. А это есть разная спасающая благодать и так дальше. Но иногда Бог дает нам благодать, друзья мои, в наших трудностях, в испытаниях, в проблемах. И я верю, что это слово для кого-то сегодня. Перед тобой стоит гора такая. Возможно, это болезнь. Возможно, это твои дети не спасены. Возможно, какая-то сложность, трудность на работе. Возможно, что-то еще. В этой молитве скажи, Господь, может быть я и не заслужил милости Твоей, но я прошу Твоей благодати. Помилуй меня. Господь, я верю, что эта гора, которая стоит передо мной, по Слову Твоему, она уже станет равниной. Это было так в нашей жизни, знаете, мы выплатили все до единого центра. Бог благословил нас потом и дал финансы, чтобы переехать на Украину, начать церковь, купить молитвенный дом. Бог начал делать свою работу. То мне просто хочется сказать, братья и сестры, верьте слову Господа, верьте слову Господа. Может быть какая-то Какая-то сложность, как я сказал, трудность, но как Бог сказал Павлу однажды, что достаточно для тебя благодати моей. Может какая-то, как-то что-то, знаете, Бог настолько может поменять, что проблема может быть и не уйдет, но мы будем по-другому смотреть на эту проблему. Бог изменит твое сердце, Бог изменит тебя, Бог изменит тебя изнутри. Потому что Бог, Он пришел, чтобы менять наши сердца. Да, возможно, ситуация не изменится, но ты будешь смотреть по-другому. Ты будешь смотреть, как заровали, которые только один фундамент. Финансов нету, ничего нету. Вокруг враги, а Бог говорит, послушай, заровали начал, ты строить этот храм, и ты его закончишь. Возможно, у тебя не законченное какое-то дело. Возможно, как я уже сказал, повторяюсь, за детей ты долго молишься. Бог говорит, я дам достаточно тебе благодати. Только воззови ко мне, только верь в Мое Слово, только верь в кровь Иисуса Христа, которая сегодня было сказано. Только призови Его и скажи, Господь, не потому что я достоин, но потому что Ты достоин. Потому что Ты проливал, проливал свою кровь, потому что Ты пошел на Голгофу, потому что Ты отдал свою жизнь за меня. Давайте помолимся.